Так, всем привет, всем доброе утро. Хочу вам сообщить, что уже сейчас на канале тоже выйдут новые видосы. Сейчас уже они вот делаются. И хотел бы попросить реально вас, помочь, короче, мне вот выкупить пылесос с ломбарда. Я все документы прикреплю, реально. Давайте сделаем, помогите мне, помогите пылесосу вернуться домой. Потому что его тут ждут, любят. Он там сидит один тупо в том ломбарде, короче, Помогите ему выбраться с ломбарда, реально. Он очень хороший был пылесос. Да и есть сейчас, реально. Давайте вернем, пылесос домой, пожалуйста.